Всем привет, с вами Ярослав Зайц. Сегодня я буду показывать, как можно вот, вот так вот отредактировать фотку и где можно. Сейчас я вам покажу, какая фотка была до и после. Сейчас. Это после. Сейчас до будет. Включаем наши контакты. Входим. Короче. Да, контакты. Входим. Вот, видите? Так, это моя страничка. Вот. Вот так вот я вот это редактировала. Вот еще одна фоточка. Дальше. Сейчас я вам покажу, какая была до фотка. Вот до. После. Вот видите, я отредактировала, добавила эффект, эффект, потому что здесь очень было скучно. Вот, даже смотрите, вот. Вот. И вот. Одинаково. Так, теперь скидываем это. Я скидываю и заходим в игры. Там нажимаем аватар. Там два аватара. Есть, смотрите, какой. Есть вот такой вот, есть вот такой вот. Я пользуюсь вот таким вот. Лучше выходите вот такой вот. Входим, ждем. Э, там реклама, и там будет реклама. Можно будет пропустить через 10 секунд. У меня уже 3, 2 одна секунда. Все. Закрываем рекламу. И смотрите, что у нас выходит. Вот такое вот выходит. И тут есть открыть фото. Коллаж не нажимаем, дальше ничего не нажимаем, просто оно синенькое, открыть фото. Можно нажать вот сюда, можно вот сюда вот нажимать, так, так. можно быстрее. Но я нажимаю вот сюда вот, и тут выходит. Из... Ой, я. тут выходит, сейчас я вам покажу, что. Так, главное заходим обратно, э, нажимаю вот сюда вот, на стрелочку, которая вниз показывает, и тут у вас выходит открыть с компьютера из ВКонтакте свою веб-камеру. Я открыть с компьютера, потому что я уже сфоткалась. Э, у меня вот здесь вот, у меня в загрузках где-то оно, сейчас, где-то в загрузках, нужно найти загрузки, короче, э, сейчас. Так, вот здесь вот должны быть загрузки. Тут много просто э, чего. Ладно, сейчас, ребят, я найду. Все, я уже все, я уже все сделала, короче. Я сфотографировалась, короче, потому что я не нашла. Э, можно из Контакта. Вы смотрите, как из Контакта. Нажимаю из контакта. Смотрите, что у нас будет. Э, тут у нас написано имя Мира Зайчик, да? Это я так. Просто. <связь> э -э нажимаем. Можно, короче, вот. У меня первый альбом елочка 2017. Нажимаю на стрелочку вниз. И у нас тут все, короче, как их сказать, короче, вот. Альбом. Э -э я выбираю один из них одну из них фоточку, короче. Сейчас я вам покажу, как. Например, э -э -э я хочу... Не знаю, короче, выбирайте из альбома. Э, да, из альбома выбирайте. Так, я не могу найти что-то мою фотку. Где-то она спряталась, наверное. А можно и другого, короче. Ну, давайте я э, моего одного друга. Может. Так. Ну давайте. Сейчас. сейчас, подождите секундочку. Я хочу... Или мою сестру. Давайте мою сестру сейчас. Я найду. Так. Это мои фотки просто. Сейчас, ребята. Вот, ребята, я нажимаю. Открыть с компьютером у меня на рабочем столе. Вот. Простая фотка, видите, простая, очень простая фоточка. Очень простая. Вот я с котенком просто. Моего котенка зовут Версик. Я его в конце видео покажу вам. Настоящую. Так, нажм... тут у нас обрезка есть, повернуть есть, изменить размер. Ну вот, сейчас я вам покажу Вот, видите, обрезка, вот, обрезка, повернуть, изменить размер, экспозиция. Сначала нажимаем э, экспозиция. А есть, экспозиция, короче. А если вы хотите обрезать что-то, короче, я вам потом, потом покажу. В другом видео. Так, экспозиция. Я делаю вот... Могу вот так вот, короче, но я делаю так постоянно. Тени, да, я делаю обязательно тени. Светлые участки, ну чуть-чуть-чуть. Потому что кота, если вот так вот, то моего... Ой, что я делаю? я тебя не делала. Если э, светлые участки, то моего кота и меня засветлит. А я делаю так. Контракт. Кон Контракт. Я вот так. Все, и у нас появился сразу же эффект. Я, -э -э короче, экспозиция сделала. Минус 43 я не сделала. 30. Светлые участки 18, а контракт минус 29. Так, извините, мне просто пишут. Цвета. Насыщенность. Я насыщенность. Ну, примерно вот столько. Температура ниже. Температура минус 38, а насыщенность 22. Применить. Нажимаем применить. Дальше. Ну, хотите осветление, хотите прожигание. Ну, там всякое такое. Есть цвета, есть бескость, кривые уровни. Кривые уровни потом есть. Сила. Я беру, э, как его, прожигание. Прожигание. Беру ее вот так вот. Немножко, видите. И у меня получается не, не осветленная, а немножко темнее остается. Силу я немножко прибавлю. Видите, синяя получается. А я не хочу, чтобы синее было. Короче, сейчас я стеру. Так, теперь можно это вот как его. Ой, извините, просто силу можно добавить немножечко. И размер кисти чуть-чуть уменьшить. Вот видите. Так. Сейчас я отвечу. все написала. Так, дальше. Ой. Можно, кстати, убедить где-то что-то. Можно сделать так. А можно и вот так вот больше. Ой, уменьшить. Да, вот такой вот капель. Там где не будет видно. Но я хочу, чтобы уменьшилось. Примерно вот так. Так, фильтры. Ну, мы уже сделали эффект. А хотите, нажмите. Тут такие вот округи есть. Всякие. Вот, смотрите, о! Клетки не применить. Вот. Отмена. Круговая вспышка. Вот. Нам такого не нужно. Отмена. Эффект есть. Можно эффекты пробавить. Я постоянно добавляю. Ну, эффект. Сейчас я вам покажу, какой. Так, это не то. А, действия. В действиях она есть. Чай с льдом, очень классная. Вот. А можно Мираж. Не, Мираж ужас. Применить Чай с льдом. Дальше, ой, Мираж? Нам не нужен Мираж. Дальше Тек текстуры есть такие, есть такие, короче, не применить. Я не хочу такие текстуры. Я вообще не хочу текстуры. Не применять. Вот. Ну, это более-менее, но я не хочу такое. А, дальше наклейки. Можно наклейки всякие. Есть вот такой вот. Сейчас сделаю. Вот. Можно брать разными цветами. Видите? Но я не хочу. Я хочу какую-то другую наклейку. А, можно, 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 можно. Сейчас, сейчас, сейчас я посмотрю, что можно. Ну, хорошо, давайте возьмем вот пос э перед последней мне нравятся сердечки вот такие вот. Вот видите? Давайте вот эту я возьму. И чтобы больше было видно, я вот так вот все. Трошки вот так. И тут сделаю. И немножко вот такие вот зверушку добавлю. Вот такую. И китю, если есть китя. Да, Hello Kitty такая есть. Hello Kitty. Все. А так нормально уже. Э, текст можно написать. Текст, но я не хочу. Ретушь можно, короче. Э, в ретуше сейчас я вам покажу, что... Ой, завис, компьютер. Ладно, давайте. Э, сейчас ретуш. Опять мне пишут. Сейчас подождите. Сейчас. дальше можно вот глаза вот цвет глаз яркость глаз душ короче все рамки можно и рамки добавить можно рамки сделать рамку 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 нет вот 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 этот вот очень красиво э, теперь можно сохранить сохранить применить так сохранить я сохраняю на рабочий стол так. да все, у нас готово. Смотрите теперь на рабочем столе. Все. А теперь можно добавить ее в контакты. Сейчас я добавлю. Так, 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 так. Загрузить фотографию. Рабочий стол. Где-то рабочий стол. А, вот это рабочий стол. <laughs> Пошла. Вот. И напишу что-то. Можно написать. Все. О, теперь смотрите и отредактируйте ваши фотографии. А тогда напишите, или, или получилось у вас, или нет. Пишите в комментарии, ставьте пальчики вверх. Всем пока. С вами была Мирослава Заяц и канал тоже Мирослава Заяц. Как я вам обещала, покажу вам котенка моего. Вот он. Сейчас. у меня на зарядке просто. Вот мой хорошенький котенок. Вот он. Вот он. Такой хорошенький мой. Я его так люблю. Он такой колобочек мой. Он, кстати, уже пожирнел. Уже так пожирнел. Пожирнел ты. Ты! Пожирнел. Ладно, ребят. Всем пока. Ставьте пальчики вверх. И... Подписывайтесь на мой канал.